Все хорошо, была почти в сонном состоянии, сейчас ровно, спокойно, тепло, солнечное сплетение. Сейчас будет вообще такой прям поток. Но в том, что деньги – это материальная штука. Это то, что находится в этом мире. Ну, там деньги вообще, какие-то предметы, там, да, и так далее, вот все. Вот. Это то, что находится в этом мире земном. Да, то есть это материя. То есть это то физическое, да, что можно пощупать. Ну, так или иначе, да? Или, соответственно, эквивалент чего можно пощупать, да, то есть если это не деньги, да, то есть просто как цифры какие-то там, да, где-то в эфемерном пространстве, мы все равно их так или иначе рано или поздно меняем на что-то, что можно пощупать, да, то есть это прям важно осознать, да, что всегда вот пощупать, ощутить эмоции, да, то есть даже вот какие-то знания, там, да, что-то такое, это все равно что-то, что нам дает какие-то процессы в нас, да, то есть это все равно дает какие-то ощущения, ой, я более умный стал, там, да, или что-нибудь, да, вот, то есть это всегда результирует в материи. И для того, чтобы с ними наладить контакт, да, необходимо хотеть быть в материи. А когда хочется все время отсюда съебать, да, то есть, типа, что-то тут неприятненько как-то на этой земле, вот там я там в этом космосе, ой, я сейчас помедитирую, там вот мне станет сразу хорошо, вот, эти все проблемы материальные меня вообще не касаются больше, я тут вот в своем космосе летаю и так далее. Результата от этого нет. От этого нет никакого результата, потому что не желание соприкасаться с материей, а конкретно погружаться в нее, да, это не приводит как бы никаким, скажем так, результатам именно материальным. Да? То есть невозможно не погружаться в материю, не принимать ее, отвергать ее, максимально стараться от нее оторваться, да, и при этом как бы получать деньги. Такого не бывает. Поэтому очень важно, да, что в первую очередь нужно принять, да, то есть нужно стремиться к заземлению. Да, и на самом деле максимальное духовное развитие, да, если там кто-то из вас стремится именно к нему, оно как раз в том, чтобы максимально загрузиться в эту землю. Потому что там, как бы на этих всех тонких планах, ваша там душа, там как угодно называется и так далее, она уже очень сильно прокачана. То есть ее прокачивать не надо. Она в порядке. Она пришла сюда для того, чтобы загрузиться сюда. И, ну, как бы вот эта беготня, да, от того, чтобы сюда загружаться, она просто усложняет все. Вот, поэтому чем раньше вы начнете коммититься, да, я бы сказала, ну, другого слова как это не идет. Брать ответственность за то, что происходит в вашей жизни, да, то есть конкретно вот прям там просто, ну, почему я это вообще все говорю, потому что в самом начале там был такой образ, что все таки отлетают, короче, и все. Ну, то есть нету связи с землей, просто отлетают. Вот. И там даже, ну, такая картинка была, что вот прям цепями, типа, себя приковывают к земле. Ну, типа, обязательствами. Вот, обязательствами, какой-то ответственностью и так далее. Вот. И пока это в формате «я себя приковываю», ну, кайфа от этого не будет. Ну, то есть будет насилие просто, да. Я себя заставляю быть на этой земле. Ну, вы определитесь, вы зачем сюда пришли. Если как бы не нравится, может, надо свалить. Ну, типа, зачем сидеть, зачем терпеть? И вот в этом как бы вся фишка. Да? То есть как только вы осознаете, что вы на самом деле сюда пришли для того, чтобы проживать эту суперматериальную жизнь, то есть максимально материальную жизнь, не в духовность отлетать, вообще нет. Да? То есть у нас духовное развитие, вот это все идет для того, чтобы мы перестали, сука, отвергать реальность, ну вот эту вот физическую, материальную. Да? То есть оно все равно приводит к тому, чтобы мы возвращались вот сюда, проживали эту жизнь. Этот момент здесь и сейчас и так далее. Вот. Потому что все голограмма, все, ну, как бы,
Есть только вы. Есть только вы, есть только то, что вы ощущаете. И вы пришли сюда для того, чтобы это ощущать. Есть ли у вас вопросы? Спасибо за напоминание. Часто отлетаю, все время приходится возвращаться в этот момент. Ну, как бы, казалось бы, несколько детей должны были заземлиться, да, но когда очень большое сопротивление, ну, все равно сопротивление побеждает. Просто важно осознать, это такой прям лайфхак, вот, ну, не знаю, лайфхак, парадигма и так далее. Да, мы просто очень много этого на контакте с собой делаем, да, то есть мы прям конкретно заземляемся. То, ну, как это, моя любимая фраза, да, что боль неизбежна, а страдание – это выбор. И вот смысл в том, что то, что мы выбираем, да, ну, как бы то, что у нас там что-то сложное, вот там столько всего, там что-то еще и так далее, что вот в нашей жизни что-то, условно говоря, не так. Мы просто выбираем воспринимать это тем, что это не так. Да? А мы можем, во-первых, выбрать по-другому, да, то есть прям увидеть в каждом вообще, вот просто если начать разбирать жизнь любого человека, там можно увидеть, что там все так вообще, что там вообще все так, все как надо, все идеально. Вот. И просто мы, когда заходим в это принятие, да, что тут все нормально, вот, мы перестаем бороться, мы перестаем создавать ресурсную борьбу, и мы начинаем созидать. Вот так это работает. Все.